Агушенька, пойдем. Уже занятие начинается. Быстрее. А шишку, где твоя шишка? Здравствуйте, Марина Георгиевна. Слышно нас? Здравствуйте. Я не Марина Георгиевна. Я не Марина Георгиевна, вы ошиблись. Ой, а кому мы звоним? Я вообще не помню, кто я. Единственное могу сказать, что я потеряла волшебную шляпу. Ищу волшебную шляпу, не могу найти. Вот какая-то шляпа лежит. Ну, посмотрю, что это такое. Пиратские. Что же это за шляпа такая? Я, наверное, пиратка. Да, я вспомнила. Я пиратка Мэри, и мне надо собрать свою волшебную команду. Ты кто, девочка? Или ты не девочка? Да, ты кто такая? Я пиратка. Ты пиратка-тигр. Да. Ты пойдешь в мою команду? А это твоя волшебная шишка? Да, она, видите, какая огромная. Ой, очень красивая шишка. Так, будем с помощью нее побеждать. Так, ты готова в мою команду идти? Да, будешь юнгой. Как тебя зовут? Огня. Агния. Прекрасно. Юнга Агния. Прекрасное имя. Смотри-ка, Агния, у меня какая-то волшебная бутылка. Ой-ой-ой. Нет, это не бутылка, это подзорная труба. Я вижу там в подзорной трубе где-то горит лес. Это, наверное, огненный олень прошел по лесу. Надо его спасать. Ты же тот тигр, который спасает леса? Угу. Правда? Мама, есть в шишке. А шишка, Волшебная наверное, волшебная шишка, она нам помогает спасать леса, правда? Мы потом из нее возьмем семечки и посадим новые леса. Верно? В шишке же семечки. Вот храни ее, мы будем создавать новый лес из этой шишки, ладно? А сейчас, Агния, нам пора сделать корабль. Но у меня нет материала, но зато у меня в аквариуме сидит, посмотри, волшебный кит. Ты посмотри, он сидит в аквариуме у меня в большом. Кит, ты будешь нашим кораблем? Мы сядем на тебя и поплывем. Да, я буду вашим кораблем. Только выпустите меня в море, мне надоело сидеть в аквариуме. И даже я залью своим фонтаном ваш горящий лес. И вы сможете из шишки посадить новый. Хорошо, но у Агнии нет такого прекрасного живого кита. Наверное, Агния сейчас его быстро нарисует. Нарисуешь? Это очень быстро. И у нас будет я поплыву на своем, а ты мне будешь на своем догонять. Ладно? Тогда бери белую бумагу. Я расскажу, как сделать, чтобы он был такой живой. Ты посмотри, как он плавает. Мы потом его посадим в аквариум, и он, когда спасем мир, посадим его в аквариум, и у тебя будет свой волшебный кит. Ладно? Хорошо? А сейчас будем смотреть, как сделать волшебного кита. Бери лист бумаги. Это очень просто. И ножницы. Я тебе буду показывать. Я вспоминаю понемножечку, что я не только пиратка, но еще и волшебница. А волшебницы все знают. И все умеют. Да. Сначала, смотри, Агния, и клей сразу надо приготовить. Сначала мы берем и сворачиваем листик вдвое. Помнишь, краешек к краешку, ты это умеешь делать, ты много раз сворачивала. Да, вот так. Сворачиваем. Краешек. Вот. Получается полосочка, и вот по этой полосочке мы отрезаем. Это будет кит, половинка, это будет кит. Сейчас у нас быстро превратится в кита. Отрезала? Да. А теперь смотри, попроси маму, пусть она тебе уголочки сделает. Здесь поменьше, здесь будет у нас морда кита.
А здесь побольше. Побольше. Это у нас будет там, где хвост кита. Мама нарисует, а ты отрежешь. Ладно? Я жду, я Давайте. уже почти По бумажке рисовать. На Да. какой будем? На этой? Здесь мордочка, да? Побольше, это очень важно, побольше, а здесь поменьше. Мгм. А здесь прям побольше, это хвост его, да, такой? Ух. Там, где будет хвост, мы хвост еще приклеим. Так, ну теперь давай отрезать. Отрезать надо ровненько, потому что из этих кусочков у нас получится хвост, которые большие. Вот. Раз. И оставляйте кусочки, у нее у нас пойдут на хвост. Вот. А это вот еще. Здесь будет мордочка. Да. А теперь берем клей, и мы приклеим хвост киту. Мама тебе посоветует, как это сделать. Или ты сама догадаешься. Вот смотри, видишь, я сложила хвостик. Вот он хвостик. Да. Его надо приклеить клеем. Так, бери вот так вот и старайся приложить из больших кусочков хвостик. Сама думай, как. Вот Из видишь? этого кусочка прикольненько. большого или из маленького? Из маленького. Из маленького будет маленький хвостик, из большого большой, как хочешь. У меня будет большой хвост, чтобы он мог плыть далеко-далеко и хвостом рулить. И у меня. Так, надо приклеить, вот здесь намазать клеем. Нет, другую Смотри, вот сторону он огня. острый получается. А нужно вот Смотри, широкой стороной. чистенький хвостик. В другую сторону поворачивай. Да, правильно, молодец, пятерка, не все догадываются. Агния, ты догадалась, умница. Теперь намазывай клеем и приклеивай каждую половиночку сюда. Немножечко потом сдвинешь, если будет неровненько. Можно я приклею? Давай. Давай ты, я тебя буду клеить, а ты... Ой, я тебе буду клеить, давай, а ты клеишь. Да, вот так, вместе с мамой. Это же кит общий. Маму возьмем в команду тоже, она поплывет с нами. Команда китовых. Да. И вот так, да? Вот так? Да. Вау. Отлично, теперь надо нарисовать ему глаз с одной стороны, глаз с другой стороны. Вот тут вот глазик, видишь? Вот тут глазик. Ой, я кит, смотрю на мир. Вот так, глазик и даже зрачочек ему нарисуем. Вот. А здесь нарисуем ротик, чтобы он улыбался. Я добрый кит. Да. Чего-то киту не хватает. Фонтана. Чего? Фонтана. Фонтана, правильно, фонтана. У нас же есть еще листик бумаги, правда? Надо его, этот листик, смотри, сложить вот так наискосок или просто отрезать. Вот смотри, надо отрезать, вот линию провести, мама проведет или ты сама. И разрезать наискосок, чтобы фонтан был большой. Вот так вот. Рот правильно, чтобы улыбался. Моя умница. Да. Ты уже раскрашиваешь, а фонтан потом будем делать? Да. Понимаешь, нам фонтан нужен, чтобы залить огонь. Знаешь же, что у нас, мы же поплывем спасать лес. Нам обязательно нужен фонтан. Раскрась глазки, чтобы кит хорошо видел, и потом мы ему фонтан сделаем. Все, да? Теперь можно рисовать фонтан. Правильно, наискосок проводи линию. Вот я ее провела, наискосок вот так. Раз. Подожди, ну что, же отрезать, да? Подождите, ну сначала разрезать? Нет, смотрите, надо провести линию и отрезать. А потом, чтобы фонтан получился хороший, раскрасим его и приклеим, чтобы он еще и шевелился. Могу, смотри, нужно треугольник сделать сначала, и потом, Покажу тебе, какой у меня фонтан. Смотри. а потом разрезать треугольник. Нет, ну Она по-другому решила. она пусть делает по-другому. У нее будет свой фонтан. Не обязательно такой, как я сделала, правда?
Конечно. Раскрась его и вырежи. Не обязательно же, как я. Она же придумала свой фонтан. Ну, хорошо, я Да, она сделаю, как ты делаешь. Вот так ты сделала, да? Мгм. Давай, вырезай его, молодец, умница. И У раскрась. меня вот так маленький фонтан. У тебя хороший фонтан, мне он очень нравится. Очень хороший фонтан, Агния, чудесный. Только его надо приклеить, да, потом раскрасим. Или сначала раскрасим, потом приклеим. Агния, как лучше? У меня будет волшебный фонтан. Конечно, волшебная, как же, Агния, ты же волшебница. Так приклеивать или нет? Приклеиваю. Давай приклеиваем. Приклеивай фонтан, и мы сейчас будем кита раскрашивать. Он же должен быть раскрашенный. Правда, у меня остались еще 2 кусочка. Я хотела ему сделать маленькие-маленькие плавнички. У кита все-таки есть очень маленькие плавнички. Но можно и не делать, потому что их не всегда видно. Они очень маленькие. Вот, не знаю, приклеивать, не приклеивать. Давай фонтан приклеивай, а потом решим, приклеивать плавники или нет. Да, раскрасим, точно. Смотри, вот так бульбочки, вот так, вот сюда. Вот, видишь, он фонтанчиком же идет, правда? Вот я так раскрашу, ты как хочешь. Это ж твой фонтан. У меня вот такой будет. Я вот думаю, какого цвета у меня будет кит. И этот кит у меня, я голубой кит. Посмотрите на меня. А этого каким сделать? Красиво. Фонтан ты сделала вообще классно. Фонтан потрясающий. Мне он очень нравится. Да. И кит хороший. Все хорошо. Я вот только не знаю, какого цвета кита сделать. Я знаете, как сделаю кита? Я сделаю кита, даже не знаю, вот мне сейчас Агния подскажет, раскрасит фонтан, да? И подскажет, каким цветом кита сделать. Не знаю. Как. А может быть, у тебя есть такое темно-голубой? Темно-синий, да? Давай синий кит, точно. Я раскрашу синим, а ты раскрашивай фонтан. Даже вот фиолетовым немножко. Он у меня будет как вода, чтобы в воде его не было видно, и акулы не нашли его, хотя он акул не боится. Ну зачем лишний раз встречаться с неприятностями, правда? Вот так. И чтобы его рыбаки не нашли и не поймали. Тоже могут быть такие нехорошие рыбаки, которые могут поймать кита, захотеть. Вот чтобы его не было видно, мы его сделаем как вода. Синего-пресинего. Даже Я ему только мордочку не буду раскрашивать. Знаешь почему? Потому что хочу, чтобы ее было хорошо видно, и чтобы мы любовались, как он улыбается. Вот. А сейчас вот тут сделаю на хвосте такие полосочки сделаю. А я знаю, что я возьму еще коричневый, сделаю оттенок, чтобы он был как настоящий кит. Чуть-чуть с оттенком. И на хвостике сделаю чуть-чуть. Вот так. Всё. Теперь у меня настоящий кит. нет. Я вот думаю, сделать его волшебным. Сделаю я ему румянец. Все-таки у меня сказочный кит, ну хотя и настоящий, но все-таки сказочный, правда? Сделаем ему реснички. У меня не сказочный, но может притушить. Я знаю, что я думаю, чтобы он был просто добрый, поэтому я и сделала так.
У меня уже есть кит без румянца. Видишь, у меня есть уже такой кит. Я этого и решила сделать немножко по-другому. Красота вообще. Да. Можете помочь разукрасить кита? Нет, сама хочешь? Я хочу, чтобы его не помогли. Да, вот, красиво, чтобы было, конечно. Сейчас мы доделаем. Чтобы он сливался с водой. Чтобы не сливался с водой, не сливался. Сливался. Сливался, да, чтобы его не нашли никакие акулы и никакие пираты. Вот, я вот добрая пиратка, а бывают не очень добрые. Вдруг они его найдут и захотят на нем покататься, и уплывут, и он попадет в рабство к ним. Да. Я вот желтеньким на хвостике подкрашу, как будто бы он хвостик наружу выставил, и солнышко ему осветило хвостик. Вот так хочу. Ты раскрашивай, раскрашивай. Как тебе хочется. Мы тебя ждем с нашим китом. Да, вот как хочешь, так и раскрашивай. Вот, да. Красиво, все равно красиво будет. Ну, смотри, я тебе открою маленькую тайну. Знаешь, почему мой кит плавает? Вот посмотри. Знаешь, почему мой кит плавает? Потому что у него есть волшебная палочка. Надо сделать волшебную палочку, чтобы он мог плавать все время. Чтобы ему помогать плавать. Мы с тобой волшебники, правда? Да. Давай. Берем тогда еще один листик бумаги. Маму попросим. Да. И теперь его разрезаем не поперек, а вдоль. Вдоль. Сейчас будем крутить волшебную палочку с тобой. Разрезать нужно, да? Вдоль, и потом вместе с Агнией вам надо будет вдвоем это сделать. Намазать клеем и свернуть ее. Вдоль, сказала. Ты, Марина Георгиевна, это называется вдоль длинного края. Вдоль, да, в длину, вдоль, в длину. И вот смотрите, я вам показываю. Вот такую палочку надо намазать клеем и свернуть. Так, вот, молодец. Да. Вот так, да, можно и так, ничего страшного. Ты уже сделала палочку? Может быть, вот эту палочку, которую вы сделали, просто внутри клеем намазать огня? Эту. Давай так вот, наверное, все-таки сделаем потолще. Тот листик, который у тебя получился, один, намазывай клеем. И мы сейчас будем сворачивать волшебную палочку с волшебными словами, чтобы она была действенная. Да. Сейчас, маме помогай, держи листик, маме помогай. Держи листик, да, Он у меня убегает. а то он убегает. Промазали клеем. А вот теперь смотрите, теперь берете, вот так заворачиваете просто, и она будет заклеиваться, и будет твердая палочка. Даже если где-то неровно, ничего страшного, она выровняется. Вот так вот, раз. Самое главное свернуть, чтобы она была тверденькая. Ваша бумага тверже, чем у меня, и у вас получится. Да. Вот. Еще вдвое. Там надо намазать клеем, чтобы она все время приклеивалась. Все время приклеивалась. Вот двойная не получилась. Проверьте, чтобы она вся склеилась. Вся склеилась? Склеилась у тебя, да? Вроде все, да. Теперь вот так погладим и повернем кита и приклеим с этой стороны полностью, да, вот его фонтанчика. Намажем клеем, да, фонтанчик. До фонтанчика, да? По этой линии. Смотрите, у меня клеит. Да, и смотрите, вот здесь вот у нас, ну, желательно заклеить вот это место палочки, заклеить его бумажечкой. Ну, у меня большая бумажечка. Можно поуже. Да, вот так вот, чтобы она лучше держалась. И еще одну тайну я открою вам.
Кит-то двухсторонний, у него и с этой стороны глаз есть, правда? Есть с этой стороны глаз? А то с этой нет, а с этой есть. Давай глаз и тут нарисуем. Смотрим, где у нас тут глаз. Вот здесь, да? И нарисуем здесь глаз. Вот. Видишь, он у меня с двух сторон у него глазик. Нарисую глазик. Делаю его вот так. Ротик нарисую. Вот так. Ротик. Ротик с другой стороны, да? Давай. Так, рисунку нарисую. И раскрашу немножко. Как с той стороны, так и с этой. Если ты не хочешь, у тебя будет кит, будешь раскрашивать. Хорошо, давай. Раскрашивай. С двух сторон. У нас двухсторонний кит. Как настоящий. И фонтанчик ему тоже надо раскрасить. Можно я что-нибудь расскажу? Сама хочешь, да? Вот. Цвет океана. Еще у меня всего разливается хвостиком кита. О, это очень интересное решение ты придумала. Разноцветный хвост. А у меня будет разноцветный хвост. Это очень интересно. С одной стороны такой хвост, с другой другой. Это очень интересно. Делай, как тебе нравится. Ты же волшебница. Ну, повторять одно и то же тоже не всегда хочется. А я вот еще вот тут уголочки подрезала немножечко, чтобы он был кругленький. Чуть-чуть подрезала и все. И раскрасить самого кита. И он у нас сейчас поплывет. Так, а я вот буду стараться, как у меня на той стороне, хотя бы чуть-чуть. Коричневый у меня там был. Мама. Ой, кит плывет. Сейчас мы посмотрим, как он плавает. Сейчас мы проверим. Так, Дай посмотрим. ну, Георгий, мне наш покажи, да? кит плывет. Смотри, как он хвостиком машет. Посмотри, поворачивается и хвостиком машет. Давай пробный заплыв сделаем. Как он плавает. Раз повернулся. Повернулся. И обратно поплыл, да. Раз повернулся. И обратно поплыл. Ой, что-то я устал. Ты как, посмотри, как хвостиком вот так. Раз. Вот так ручкой сделай. Что-то я устал. Я посплю в аквариуме, а потом мы с тобой поплывем на великие дела. Смотри. И вот у него аквариум. Оказывается, все очень просто. Видишь? Раз. И сел он в аквариум. Вот. Ну, я не знаю, ты готова делать ему аквариум? Будем У делать меня аквариум? девочка. Будем делать девочку? Перевод. Что она сказала? У меня девочка кит. Девочка, Кит, моей аквариум рисует. А. Моей аквариум. Отлично, Давай я молодец. Девочка, хорошо. Нарисуй аквариум, потом там ссылочку прорежем, и у тебя будет девочка-кит в аквариуме спать. Вот смотри, как она спит, Я даже вот раскрашу с другой стороны. отдыхает. Море сама рисовать умеешь? Подождите. Да, сначала аквариум. Давай. У нас были карандаши же еще. Да. Где? Еще у меня есть кавыки нарисованы. Я очень Это рада. у меня такой просто макияж. Ясно. Смотрите, Макияж тигра. пока она рисует, я маме расскажу. Надо вот здесь вот, смотрите, у меня немножко по-другому сделано, но неважно.
Вам надо будет вот здесь прорезать дырочку, но не до края, потолще оставить. И вот здесь тоже дырочку прорезать. А Хорошо. можно не прорезать, не надо, вот только одну дырочку прорезать. Вот это. Чтобы потом туда, у меня немножко по-другому сделано, чтобы потом туда кита поселить. Вот через эту дырочку. Вот, и он будет вот здесь жить и плавать, и вылезать отсюда. Вот. Раскрашивай, крась. Да. Да, и воду туда надо налить. Вот сейчас раскрасишь аквариум, нальем туда воду. Одну полосочку только. У меня просто он двойной, потому что у меня тонкие листочки. А вам вполне хватит и вот толщины, у вас альбомный, ну, толстый лист. Так, теперь воду наливай. Воду можно раскрасить его Да, нарисовать? конечно, надо воду раскрасить. Да, поменьше он у тебя из аквариума не выпадет. Голубой. И фиолетовая. Возьмем воды. Главными линиями. Посмотри, какая вода. Я сейчас тебе покажу. Вот так. Агния, смотри, вот так вот воду рисовать. Медленно, медленно. Вот так. Да, вот так, да, медленно, медленно воду рисовать. Точно. Да. Тихо. Зовите меня, где лихо, где нужна помощь. Зовите меня скорей. Я зарью все огни далеко от морей. Наберу воду морскую и все пожары зарью, задую. Все море нарисовала? Нет. Нет, еще рисуй, очень красиво получается. Вот, как раз и море нарисовала почти. Немножко осталось, да? Ручка, спасибо. Да, теперь маму Какие позовем, красивые она волны разрезает вообще. море там, где надо. И тут надо разрезать, но не до края. Вот примерно вот только, чтобы здесь плох нырнуть. Только не до края, чтобы в середине, чтобы тихо утонул. Нет, так не получится. Помогите ей, пожалуйста. Можно я покажу тебе, как, ладно? Как делать ады, и чуть-чуть можно вот так вот. Нет, только не забывай, чтобы он не помялся. Просто чуть-чуть. Там должна быть ровная линия, иначе он будет цепляться. Давай, сейчас, можно я тебе разрежу? Ну давай вот здесь. Так, посередине отрежешь одной линией. Еще чуть-чуть. Стоп, хватит. Ну, Вот, замечательно, да? и запускаем туда кита. Так, молодцы.
Можете мне не показывать, можете себе показывать, да. Ой, какой кит, вот. Он теперь немножечко спустится. Да, Я хочу еще сделать. ой, как Это красиво. не нужно, Верочка, смотри, видишь, ты за палочку вот держишь вот так. Вы можете взять и приклеить на другой листик еще, для того, чтобы он лучше держался. Вот видите, он приклеен. Но приклеен только по бокам. На другой листик приклеить только по бокам, чтобы вот так между... И что он тогда будет тверже, а то он море вот так вот играет. Что, приклеить листик сзади? Да, сзади, но только с одной стороны и с другой стороны, с двух сторон только приклеить, чтобы можно было кита засовывать. Хорошо. Аквариум у нас был твердый, надо ему сделать основу, еще вторую стенку, а то вода сзади выльется. Да, а то вода выльется сзади. Видишь, у меня как ровненько держится, потому что у меня 2 листика. Да. Сейчас мама тебе Давай дает. попробуем. Давай. Можно я доклею это? Только с двух сторон, чтобы кита можно Я было... поняла, да. Это у меня аквариум на лице. И они сейчас вместе поплывут. Мы сейчас поплывем с тобой спасать мир. Прямо у нас будет, прямо в аквариуме мы поплывем. У нас будет, вот, теперь держится. Все, поплыли. Мама поможет тебе подержать? Я буду держать, а ты будешь кита, да? Вы можете себе показать. Можно и так поплыть, да. А в аквариум потом посадим. Да. Все. Вытаскиваем с аквариума, в аквариум потом посадишь, когда приплывем. Итак, дорогие киты, мы отправляемся спасать мир, заливать огонь и лес спасать. Вы готовы? Да, мы готовы. Мы набрали много воды. Пусть они нырнут. О, нырнули и воды набрали. Вынырнули. Нырнули, воды набрали. Вынырнули. Все, много воды набрали. Поплывем спасать мир. Поплыли? Давай. Посмотрим, куда мы проплывем. Ты мне расскажешь, потому что ты будешь плыть на первом ките и все увидишь, ладно? Поплыли. Плывем, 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 плывем. Агния, что ты видишь впереди? Я вижу Киты, а там за китами огромная процессия китов плывет спасать мир, заливать огонь. Что там, где огонь там горит? листки, там цветы. Киты. Ой, прости меня, пожалуйста, а я китов увидела. Я что ж смотрю, видимо, они в ту сторону. Мои киты плывут сзади. А цветы, сейчас к ним огонь подберется. Будем их спасать или как? Рассказывай мне историю-то. Мне интересно. Будем спасать. Спасать, да? Ну, цветы-то надо нарисовать. Как же мы без цветов? Как же Да мы... там я вижу настоящие. Настоящие Настоящие вазочки. вазочки, да? Вот они. И, да, жалко, если они сгорят. Давай их заливать огнем. Ой, ой, господи, водой. Давай, заливай их. Да. Чтобы они росли, чтобы были мокренькие, чтобы огонь до них не достал, да? А у меня огонь, посмотри, у меня огонь пылает, Агния. Посмотри, Агния, у меня огонь пылает. Заливай его скорее, а то я сама сгорю сейчас. Заливай, заливай. Ой, какой огонь. Все. Спасибо тебе, Агния, меня спасла. И в лес от огня. Да. А давай сейчас посадим лес. Лес посадим, Агния. Давай бери листик, мы быстренько посадим. У тебя же шишка волшебная есть. У нас все листики закончились. Да? А на другой Посмотрите. стороне, а вот на другой стороне, Можно на другой стороне рисунка? конечно, на другой стороне аквариума. Аквариум? Конечно, у нас будет и лес, и аквариум, все вместе. Давайте будем деревья. Агния, умеешь же деревья сажать? Я сейчас... А у меня уже выросло за 3 минуты. А у меня уже выросло. Подожди, Агния, у меня не выросло, я должна тоже вырастить свое дерево. Подожди немножечко меня. Я тоже хочу вырастить дерево. А у меня тут никак камера не слушается. Смотри, Агния,
Я сейчас выращу свое дерево. Я посажу семечко, смотри, видишь, Много. как я посадила? И тянется, тянется дерево к солнышку. Растет, только здесь у него корни есть. Корни вырастают, много корней, и оно здесь толстое, а там тоненькое к солнышку тянется. У тебя какие деревья? У меня такие. Видишь, тут корни, вот. А здесь к солнышку. Только тут у меня еще земля есть, вот. Вот, смотри, а у тебя такое дерево? У меня Да, вот у тебя зернышко есть? зернышко, но земля, ну, зернышко-то у меня волшебное, но выросло оно, а не закопанное в землю. Давай, ничего, ты немножко подсыпь земли для того, чтобы ему было откуда водичку брать. Мы же его польем потом, и водичка впитается в землю. Кит приплывет и польет. Я полью обязательно. Смотри, он уже у меня полил. Я тут водички немножко под корнями нарисую. Вот. И травку посажу, травка выросла. Да. А посмотри, как мое дерево ручки, веточки расправило. Смотри, тянет к солнышку. Ой, какие ручки, веточки у него. Ну, не два, а... А у меня это на нем растут вишенки. Вишенки, да, смотри, а у меня уже от веточек еще, они все вверх тянутся, потому что к солнышку. А у меня еще пальчики. У тебя пальчики есть, веточки? Есть, да? Есть. И у меня есть. Подожди, а как же вишенки, если нету листиков? Смотри, смотри, как интересно. У дерева говорит, я живое, у меня есть шапочка из листиков. Посмотри. Посмотри, как интересно. Говорит, я живое, у меня есть шапочка из листиков. Да, говорит, я живое, у меня есть Это вишенка. перчаточки. Это вишенка. Вишенки не созревшие. Так, смотри внимательно. Видишь, у нее везде есть шапочка, перчаточки из листиков. А вот теперь я буду вишенки не созревшие рисовать. Они у меня будут созревшие. Вот, видишь? Ты сделай ей шапочку, шляпку, а то ей жарко будет из листиков. Сделай, а то сгорят все вишенки. И веточки у нее нежные, ей нужно и перчаточки сделать. Вот, видишь? И перчаточки вот такие. Да, да, молодец. Вот, это листики у нас будут. Да, и уже ягодки, уже вишенки. Ой, спасибо тебе, Агния, говорит дерево, спасибо. Только на самой верхушечке еще сделай, Агния. Там же у нее шапочка тоже есть. А то сейчас солнышко погреет, и все. И сгорят все вишенки. Да, вот здесь тоже побольше, побольше. И веточки там добавь. Веточки, добавь веточки наверху. Откуда листики растут, да. Вот здесь нет, наверху, на самом веточке добавь, Агния. Ну, в общем, хорошее у тебя дерево. Спасибо, Агния, что ты нарисовала меня. Спасибо. Так. Кит говорит, теперь мне будет что поливать. Никакому огню не удастся сжечь это прекрасное дерево. Да, я буду приплывать издалека и поливать это дерево. Видишь, поливает как? Вот так. Вот. И даже если не будет дождя, я все равно приплыву к тебе. Дерево. Как тебя зовут, дерево? Меня зовут Вишня, а меня зовут Добрый Кит. Вот так вот, правда? Как они подружились хорошо. Давай я вот тут немножко моря нарисую, чтобы он мог до дерева доплыть. Вот тут я немножко моря нарисую. Да, вот так, видно? Море здесь как волна. Море, чтобы он мог до дерева доплыть. Вот теперь он будет приплывать и с деревом разговаривать. Я добрый кит, я буду тебя поливать и с тобой разговаривать. Так, чего-то не хватает. Облаков. Точно, облаков. Облаков. Давай облака нарисуем. Обязательно.
облаков. Нарисуем облака. Так, облака есть. Опять чего-то не хватает. Что же не хватает еще? Солнца не хватает. Точно. Но солнце у нас волшебное. Посмотри. Солнце-то волшебное. У меня даже места не осталось для солнца. Вот такое солнышко волшебное. Кружочек рисуем, и от него вот такие вот лучики много-много. А потом, это желтые, а потом оранжевые лучики. Оно же у нас волшебное. Вот у меня где помещается, там я и рисую. А потом у нас будут красные лучики. О, пусть будет такое красивое солнышко. Радужное. Я такое сделала. Все, я устал. До свидания, прекрасное дерево. Я поплыву к себе спать, к своей любимой Агнии, да? А куда он поплыл? Вот так, раз, и спрятался в аквариум. И лег спать, да. Ну что, Агния, спасли мы дерево, правда? Спасли мы всех, даже огонь у нас не появился на картине, и это хорошо. А сейчас нам с тобой надо прощаться, но сначала ты, наверное, забыла, а я обещала тебе кое-что. И я выполнила свое обещание. Сейчас покажу тебе. Помнишь волшебный наш фотоаппарат? Да. Я тебе обещала сфотографировать портрет. Смотри. Раз, два, два на ниточке, два на иголочке, три. Ого. Это помнишь, нас сфотографировала Марина Георгиевна? Это О, Марина она Георгиевна, спасибо. превратилась в бабочку-королеву, а мама сидит в шляпке. Ой, как На здорово. берегу моря и ждут кита. Ой, как здорово, Марина Георгиевна, спасибо. Пожалуйста, Это прекрасная фотография волшебная, да? сфотографирую. Правда, у меня были мелочки толстые, я никак не могла попасть по линию. Это правда. Мама у нас открыла ротик и зовет кита, говорит: кит, приплывай, нам сказку создавай. И кит приплыл и сказку придумал. Да? Однажды жива была принцесса. Да. Его звали Агния. И что дальше? И дальше, вдруг, когда она спала, у нее было сердечко, когда она спала, кто-то незаметно ворвался, и Агния увидела, что в своем темно, вскочила и увидела мешок за дверью. Увидела, обернулась на кроватку Лили, а там... Ой-ой-ой, ну что, Лили забрали? Какая страшная история. А потом она разбудила водителей. Водители сказали, что такое? Она сказала: Лилию украли, Лилию украли, Лилию украли. У нее было фотоаппарат. Ну и как Что, спасли? А покажи нам фотографию. Ты сфотографировала вообще кита? Да. Вот фотографии. Как я сфотографировала этого чудовища. Ну, кит же был добрый. Угу. Он взял Лили, покатал ее на себе, да, и обратно привез, верно? Угу. Вот, Вот. так, да. Чудище было огненное. Чудище было дорога из моря. И кит на ней повернулся, там чудище огненное. И вот так вот замахал.
И чудище вспыхнуло, и кит подхватил на свою спину Лили. Ой, как хорошо сделал. Подожди, я сейчас тебе покажу, как это было. Смотри. Видишь? Ого. Это Лили, да? Да, Это Лили. Да. И он понес, а дальше что? Он понес ее к родителям, и так, наверное? Да. Агния, морю. как вас была королева? Так, еще сейчас кто-то появится. Кто же у нас еще появится, интересно? Сейчас посмотрим, кто у нас еще появится. С волшебной палочкой кто-то. Это, наверное, Агния с волшебной палочкой, да? Да. Все. И поплыли они домой в свой аквариум жить, да? А у нас с тобой уже сказка кончается. Скоро мы встретимся еще раз. Будем говорить до свидания? Только я хочу тебе показать. Мама, Показывай. дай мне еще. Показывай. Вот такой есть. О, давай волшебного единорога покажем. Ой, Как единорог происходит. Пустого нет. Есть такой вот, можно его так срезать. Показывай. Другой стороной мне не видно. Давай. Не будешь показывать единорога? его это... Ой, какой красавец! Ой, какой красавец! Если б я знала, что ты так красиво умеешь рисовать, я бы другую сказку тебе придумала. Давай в следующий раз про волшебного единорога сказку сочиним. Но Только не я хочу сегодня. принцесс. А, ты принцессу хочешь вырезать? Надо нарисовать сначала, да? Давай так, я тебе пришлю этих принцесс, и ты их нарисуешь. А сейчас мне уже пора отправляться. Мой кит зовет меня в плаванье. Вот принцесса. Ой, Вот она, её. принцесса какая красивая. Ну, посмотри немножко на мою принцессу, посмотри. Я тебе их подержу, посмотри немножечко. И нарисуй себе принцесс, они тебе тоже очень нужны. Как же без принцесс-то жить? Ой, где же там? Я и себя не вижу, но это не важно. Главное, чтобы принцессы были. Вот они на ките плывут, да, принцессы? Очень красиво у тебя получается, Агния, молодец. Рисуй принцессу. Рисуй. Это салют для вас. Салют не жалко резать, да? А единорога не жалко вырезать, да? Хотите на книжку? Ну ладно, вырезай. О, давай другую еще сказку придумаем. Давай сейчас, Марина Георгиевна, попрощаемся и пойдем Да, придумать и с тобой сказку. будете сказки придумывать, а мне потом расскажете. Я же вашу волшебную фотографию сделала без вас, правда? И вы мне без меня придумаете сказку и мне ее расскажете, ладно? Хорошо, расскажем, да, в следующий раз? что придумаем? Однажды жила-была принцесса Агния с Лили своей. Она уже была взрослая и была королевой. И вот однажды она спала. А Лили засыпала. Это была злая колдунья. Ясно, Агния. Когда она проснулась, она стучала в дверь, окнулась старушкой бедной. Дверь стучится. А я сказала: привет. Привет. Развернулась. Ой. И не пустила. Второй развернул. А я уже Марина Георгиевна. Я превратилась в Марину Георгиевну. Представляешь? Ты меня расколдовала. И шляпа нашлась.
Наверное, та шляпа пиратская превратилась в волшебную. И я теперь все помню, что я Марина Георгиевна, и что я вовсе не пиратка, и сказка моя исчезла, и мне пора отправляться куда, Агния? Домой. Давай попрощаемся. Моё ж кошечка, а сказку сочинишь и мне расскажешь, ладно? До свидания. Еще раз помаши. До свидания. До свидания.